Начинающие и состоявшиеся в своих субъектах специалисты в сфере национальной и внутренней политики. Все они сегодня в роли студентов. Слушают, записывают, спрашивают. Для чтения лекций приглашены лучшие профессора Московского государственного университета. На первой встрече акцент сделали на закономерности формирования России как многонационального государства. Хотя бы напомнить, что центр нашего государства Москва, но если вы вдумаетесь в это слово, то вы поймете, что оно ведь не славянское. Несмотря на то, что вроде бы тем этносом, который явился фундаментом этого государства, был русский. Но само-то оно отнюдь не славянское, потому что сами славяне пришли, и с самого начала, с самого зарождения государства славянам приходилось взаимодействовать с другими народами. Взаимодействие по-разному происходило. И вот это разное взаимодействие дало возможность накопить тот опыт, который для нас чрезвычайно важен. Поспорить с тем фактом, что Россия действительно самая многонациональная, вряд ли кто-то посмеет. Сегодня на ее территории проживает 193 народа. Более того, с каждым годом растет и количество иностранных гостей. Все дело в толерантности, уверена студентка Кабардино-Балкарского госуниверситета Анкита Пандей. Девушка приехала из Индии и уже третий год учится в России на медицинском факультете. Друзей нашла как на Кавказе, так и во многих странах мира. Что из себя представляет в этническом составляющем Россия? Тут нельзя не завести речь о переписи населения. Это наиболее точный источник, в котором можно найти этот ответ. По итогам последних результатов на территории нашей страны проживают 145 отдельных народов, 80 коренных, 48 этнических групп и 66 народов ближнего и дальнего зарубежья. В второй половине нулевых годов было принято ряд решений, о чем вы прекрасно знаете, о том, что не учитывать вот эти национальные моменты. Мы даже не можем, в ряде, вот когда смотришь на ряд крупных городов, то приблизительно половина родителей при регистрации своего ребенка не указывают национальность. Так почему же с 1989 года количество народов увеличилось в 65 раз? Количество народов определяют наши этнографы и этнологи. Они при подготовке материалов переписи готовят вот эти вот. Если говорить о самосознании, то при переписи было зарегистрировано, как считали себя представителями разных народов, 319. Правовые основы государственной национальной политики, новейшие тенденции и исследования в сфере межнациональных отношений, вопросы конфликтологии, социологии, этноконфессиональной и интеграционной политики. На семинаре будут обсуждать все. В этом году мы, помимо лекционных и практических занятий, внедрили интерактивную форму обучения. У нас проходит работа в малых группах. Более 150 человек из всех 7 субъектов СКФО съехались в Нальчик для участия в образовательном семинаре. До этого площадки были развернуты в Москве, Пскове, Чебоксарах, а последним аккордом станет Волгоград. До начала занятий с приветственным словом от имени руководителя Федерального агентства по делам национальности обратился Олег Серегин. Образовательная программа позволяет повысить уровень компетенции слушателей, а также стала площадкой для обмена опытом и наработками в нашей тонкой и непростой сфере деятельности. Северо-Кавказский федеральный округ – это регион, на территории которого совместно проживают представители множества национальностей, различных вероисповеданий, что лишь подчеркивает важность нашей сегодняшней встречи. В ходе трехдневного семинара слушатели познакомятся со всеми правовыми основами, необходимыми в своей деятельности, постараются разобраться в современных проблемах и найти пути их решения, переоценить важность проведения взвешенной, сбалансированной национальной политики, основанной на всестороннем знании истории, культуры, традиций населяющих Россию народов, трудно. Много директивных документов, изданные федеральной властью. Указы президента, постановления правительства, которые регламентируют. Основной документ у нас – это концепция развития национальной политики в Российской Федерации до 2025 года. Вот. Сегодня в нашем семинаре мы принимаем участие в составе более 10 человек. Это люди, ответственные чиновники, которые отвечают за внутреннюю политику, за межнациональные отношения с органов исполнительной власти.
Программа семинара включает в себя встречи с известными российскими политиками и государственными деятелями, а также лекции с известными учеными и экспертами. Завершением обучения станет панельная дискуссия участников. По итогам семинара слушатели получат сертификаты МГУ, подтверждающие прохождение обучения. Зелимхан Калоев, Магомед Даскиев, Новости 24.